Садом шел Христос с учениками, меж кустов на солнечном песке, вытканном павлиньими глазками, пёсий труп лежал невдалеке. И резцы белели из-под черной складки, и зловонным торжеством смерти заглушен был ладан сладкий, теплых миртов, млеющих кругом. Труп гниющий, трескаясь, раздулся, полный склизких, слипшихся червей. Иоанн, как дело, отвернулся, сгорбленный поморщился Матфей. Говорил апостолу апостол, злой был пес, и смерть его нога мерзостна. Христос же молвил просто, зубы у него, как жемчуга.